ще щидоруку на українському язиці. Щедрівку? Ну так. Да. Щідек, щедик, щедрівочка. прилетіла ластівочка та й стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, та ягнята народились. Тай би товар весь хороший, будеш мати мірку грошів. Якщо не гроші, то полово. В тебе жінка чорноборова. беровала. Щідек, щедрівочка. Полетела ластивочка. Я добровольно даю согласие на запись и публикацию этого и интервью. Да, конечно, конечно. Вы же не заставляете меня ничего. Я конечно. Камышан Сергей Викторович, 1995 год. 30 лет. Сам я родился в Донецкой области, город Янакиево. Жил там практически все время, до того, как меня не посадили. Меня посадили, в 15-м я вышел, у меня не было образования, работал в ЖЭКе дворником. После этого начал восстанавливаться в училище, где я учился на сварщика, восстановился, закончил училище в Горловке. Там же в Горловке закончил техникум. После этого получил паспорт, республики республике, начал ездить в Россию на заработки. Работал в основном на складах водителем БЦ категории. Вот. В 22 году меня позвали, уже я когда поехал в Янакиво с, с вахты, я уже устроился, ну, я думал от, от подольше задержаться в Янакиво. Но вот устроился на работу водителем, хлеб произвозил. утром шел на работу, из военкомата подошли, забрали военкомат, вот, ну как с мобилизацией. И отправили изначально, чтобы переодеться, на расформировочный пункт, и с него отправили на Запорожскую область. Это какой год? Это 22 год тот же день, ну как бы 28 февраля 22 года, это мобилизация, через пару дней мне пришли, от, принесли уже подписанный якобы мною контракт, что вот возьми знакомься. У тебя был украинский паспорт? Да, он у меня сейчас дома есть и у родителей. И ты получил еще так званого ДНР, да, паспорт? Да, у нас это было обязательно, потому что нельзя было ни на работу устроиться, никуда. Сейчас зато ДНРские паспорта у нас не действительные, зато действительные только российские. Российского у тебя нет? Есть. Не Есть российский паспорт, да, но прописки у меня не стоит в нем, так как я в Сачах бегал постоянно. Когда мобилизировали, нас отправили в Запорожскую область. Вот поставили механикам-водителям БМП-3 на охрану танков Т-62. После чего нас хотели отправить на вот этих БМП и Т-62А э, на штурм в город Запорожье. Перед этим нам дали один день выехать в Джанкой, чтобы одеться. Э, нас вывезли в Джанкой. На утро я вызвал такси, уехал в Симферополь. А с Симферополя я уехал к знакомому в Краснодар. И в Краснодаре пожил в Краснодаре, в Краснодарском крае пожил до 24 года. 15 мая 1924 года э, от, от меня z -z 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 задержала обычная гражданская полиция за распитие спиртного напитка на улице. Э, оформили протокол, э, пробили по базе, узнали, что я в Сочи. Вызвали военную полицию. Я просил, чтобы на меня завели дело, чтобы меня посадили. Вот. Ну, что-то от первичный я просто был, да. Опросили все, но где-то через Через неделю-две э, все их вызвали, построились. Ну, мы как бы начали писать отказные от выезда на СУ. Но к нам применили силу, засунули нас по автобусам и отвезли в э, город Донецк на, на окраину, возле Еленовки. Отправили в Еленовку, через два дня задача штурм. Э, отпустили также в магазин одеться. Ну, группами отпускали зато по пять человек. Ну, мне опять удалось раствориться, сесть в такси и уехать. Нет, ну, а потому, а потому что я, я не хочу воевать. Не хочу. Вот, сел в такси и уехал в Янакиево, потому что в Россию выехать не мог уже в базе данных, вот, вот так, как в Сочи. Вот, и больше 10 месяцев скрывался в Янакиево. Вот так вот, ну, как скрывался, да, выходил на работу. В конце концов, через два месяца, 2 августа, э, от меня ловят военная полиция, отвозят э, в Донецк. И с Донецка меня забирают опять в Авдеевку. Но в, в Авдеевку меня сразу же отправляют в штурмовую Бойгаду И на следующее же утро отправляют на боевую задачу. Да, боевая задача. А, изначально задача была дойти до определенной точки. После того, как мы дошли до определенной точки, нам сказали, что полтора километра в открытом, ну, через открытое поле это будут стоять от простые блиндажи. Наша задача зайти в блиндаж и сидеть в этом блиндаже. Все. Что было дальше? Мы зашли в блиндаж, нас вели наши командиры из птицы и по рации. Шли по одному. Я когда зашел в блиндаж, там уже был один из наших, он меня встретил, спрятался, ну, я спрятался под кушетку, сверху от матрас еще был. Это начали летать в через, через, 5 пять минут, отобомбить блиндаж. Вот, разбомбили блиндаж, блиндаж сгорел полностью, еле-еле оттуда вылезли. Связались по рации с командованием. Нам сказали зайти в пустой блиндажик, но там наподобие больницы. Спрятаться там и ждать это дальше. Зашли, через пять минут вот на нас вышел командир, сказал, что мы такие сяки, лучше бы мы там сдохли и тому подобное, потому что у нас сгорели автоматы и сгорело все. Вот, ну, а сами мы вылезли живыми. Вот, нам командир сказал, что вот заходите в лесополосу, там будет пустой блиндаж. Вот. Нам сказали, якобы вооруженных сил Украины там нету на очень большое расстояние. Вот. Мы начали искать этот блиндаж, а то наткнулись на растяжки на той штуке, благо, что всего две взорвалось. Потом из этого блиндажа выскочили солдаты украинской армии мы сразу сдались, руки подняли, упали, все, сдаемся. Все, э, они нас в блиндаж от, от завели, и наши же ж, российские командиры это начали нас э, от она же накрывать и, с ВПВ, и, с минометов. Вот. Уверен, что это было... Уверен, на 100% что это были наши. Я ходил в Сочи за Татараза, а ходил я в Сочи Суть... Потому что война это, это не мое. Я, я не держу оружие в руках. Я, я не хочу воевать. Мне не надо оно. Я просто хочу спокойно жить. Жить спокойно, хочу работать. Не воевать. Еще, да, в 14 году многие пошли, но их уже в живых практически никого не осталось. Изначально, да, как, как бы там были патаруты, но потом они все это увидели и сказали, ну у вас всех нахер. Вот, и ушли. А потом, когда волна мобилизации в 22 году, понятно, что их обратно всех начали призывать. Вот, это уже не добровольно было. Вот, и у них не было выхода. Они, они точно так же, кто как, кто... сначала убегали, кто, кто куда. Да, у меня никаких надежд не было. Мы все говорили, что это, это дорога в один конец. Поэтому в Сочи и ушел, потому что это... Без, без какой-либо боевой подготовки, ну, ну это нереально. На срочной службе я не, я не служил, я сидел на то время. Но это, это дорога в один конец. Ну а так, да, говорили, что если сдадитесь в плен, убьют, покалечат, ну вот шансов 0,1% выжить. Но поскольку я здесь посмотрел, ваши отнеслись к нашим намного лучше, чем Россия к нашим же. А скажи, ты, вот, грубо говоря, бывший гражданин Украины, к вам относились так же, как и к россиянам, или как к людям второго сорта? Ну, можно сказать, как к людям второго сорта, потому что мы изначально не пошли воевать в 2014 году. Вот так как вот испугался, там все, не пошел, ты засал, вот наш Донбасс бомбили, а ты сидел, прятался и тому подобное. Да, за это, за это неоднократно отгайбал Ну от, после того, как из Сочи меня возвращали. Вот, ну и практически на боевую задачу вели под стволом. Что ты помнишь про Украину? Про Украину да ну как помню, я в Янаке вот пожил, все было нормально, все, все было хорошо. Жили нормально. Так, честно говоря, еще лучше жили, чем сейчас. Раньше завод работал, людям работа была. Ну, наш город в основном мало поменялся, потому что он немного в тылу был за горловкой. Да, изначально бомбили, я когда сидел еще, вот, изначально бомбили, но ну, окраина. Сейчас поменялся, потому что отопилить завод начали. Вот, работы мало в городе. Ну так, это небольшая разруха. Да, сейчас что-то Российская Федерация делать начала для города. Ну там это дороги начали делать, но ну, такое. Потому что ничего не делалось с, 2020, с 2008 года. Ну как бы еще Янукович когда был. Он, он, как бы сам из, из Инакева. Вот он для Инакиева тогда делал много чего. Вот и школу отремонтировал очень хорошо, и дороги тогда были, и фильтра на заводе очень хорошие были. Вот. Ну а потом уже после начала войны в городе не на лавке присесть нормально, потому что слой пыли в 2 километра. И я благодарю украинских солдат а за то что они меня взяли в плен и этим они, ну, они дали мне жизнь повет мам это со мной все нормально все хорошо я в плену это меня не бьют относятся очень хорошо мам не переживай все все будет хорошо Ольке повет отцу тоже повет зато будьте здоровы